Знакомый скрип надежных бронзовых колец. Несешь ты на спине 3 амфоры пустые. Полуденное солнце дарит жар своих сердец, но тень преподнесут холмы твои родные. Тебя приветствует друг детства твоего, колодец, вырытый почтенным Израилем. Хранит он свои воды слишком глубоко на древнем дне, сокрытым каменным тоннелем. И амфора твоя начнет свой долгий путь, трещит под весом тяжким, бичева седая. Но стоит лишь воды чуть больше зачерпнуть, как и разорвется тихо нить твоя немолодая. Печаль твоя не будет долгой в этот раз. Ты подождешь здесь путешественников добрых. Тебе неведом просьбе в помощи отказ и груз житейских бед, ни с кем не разделенных.